Два года, лето, сейчас вот осень, наверное, весна будет. В эту нежную, четкую осень листья вторят мне, во все звеня. Отречешься ли ты от меня, если вдруг обо мне тебя спросят? Ту былую, прекрасную небо предпочтешь ли забыть навсегда, для которой года не года, что над нами, как вечное небо. И ссылаясь на давности срок, все, что мне поныне священно, что до смерти и после нетленно, не сочтешь ли лишь томиком вдруг? В эту нежную, чуткую осень никого ни за что не винит. Не хочу просто знать, если спросить, отречешься ли ты?